Очередная запись из Акапулька. Если вы меня слышите, это город Акапулька. Я весь мокрый, потому что забрался на небольшую гору. И теперь планирую по ней спуститься. Потому что до корабля очень далеко. Но мне на борт надо вернуться через полтора часа, поэтому я успеваю. Сейчас покажу примерно, где далеко и куда далеко я далеко и заехал. Вот по набережной я поднимался. Вот. Проезжая все эти большие дома. Вот. И примерно там где-то Даже не видно, а вот, вот, примерно там мой корабль. Сейчас я попробую на него вернуться. Вот, дальше в гору я не поеду, потому что у меня совсем нет времени. Все, до следующей записи. До свидания.